Всем привет, ребята. Сегодня мы будем открывать бокс тоже Доктора Икса. Как и всегда почти. Значит, так, сегодня мы откроем 2 раза. Опа. Может даже больше. Опа, наверное, сегодня последний день и все. И мы больше не будем открывать Доктора Икса. Опа. Что выпадет? Давайте откроем максимально. Чё выпало? Анимация, ну блин, ну окей, хоть что-то, опа. Давайте. Чё выпадет? Смотрите, говнецо, да? Ну, говнецо, да. Наши любимые. Ну и все. Всем пока. Ну, вот, пацаны, еще уходим под эту анимацию. Под эту анимацию уходим. Вот. Всем пока.